Новый холодильник Beko. Стоит по уровню. Но на наборе вот так громоздякает. Звук послушаем. Так, он где-то там внизу дребезжит. Решетка. Вот, нажмешь пальцем, вроде потише, но по факту она все равно дребезжит и дребезжит. Про такое писали, как бы. Каждому, наверное, второму, третьему не везет. Новый холодильник. Причем сетка огненная, а холодильник практически пустой. Там морозилки немножко лежит. Но в целом он почти пустой, и бузует, и там все, конечно, горячее. Вот что его делать? Менять его? Или можно что-то сделать? Может, нам подскажут инженеры Beko.